Беда тому, кто не прикрыл себя, притом из стали от разящих стрел. Пустящий случай высветил опять, что в суете забыл, не усмотрел. Качаясь кабарьё и мошкара, заело было ночью нас вчера. Но сетку проще надвинул на главу, ложишься спать и видишь наяву. Ярится зря, тоскующая орать, готовая кровь выпить и сожрать. Напрасно. Вижу звезды и луну, на фоне комаря цвет комет. Спокойно лег, спокойно и усну, надвинул сетку, и заботы нет. Вот так и в притче нам толкует о прожорливости лис. Чини ограду, лисы по норам, в цветущий виноградник пробрались. Ловите нам лисиц или синят, иначе не созреет виноград. Для ограждения от козни сатаны не выстроишь ты видимой стены. Для этой цели дан закон Христа. На страхе Божьем основаны врата. Любовью перекладина увита и с косяками кровью залита. Жужжит комар, наткнувшийся на сетку, антеннами усов. Напомнил он, лисиц греха, губящих ветки, ограду щит, божественный закон. 1988 год.